молитва святителя Филарета. Господи, не знаю, чего мне просить у Тебя. Ты один ведаешь, что мне потребно. Ты любишь меня больше, нежели я умею любить себя. Отче, дай мне зреть нужды мои, которые сокрыты от меня. Не дерзаю просить ни креста, ни утешения. Только предстаю перед Тобой. Сердце мое отверсто. Возлагаю всю надежду на Тебя. Ты узри нужды мои, которых я не знаю. Зри и сотвори по милости Твоей. Сокруши и подыми меня. Порази и исцели меня. Благоговею и безмолвствую перед Твоей святой волей и непостижимыми для меня Твоими судьбами. Приношу себя в жертву Тебе. Нету у меня другого желания, кроме желания исполнить волю Твою. Научи меня молиться и сам во мне молись. Аминь.